Я всегда с хорошим настроением иду на шоу И всегда не только иду с хорошим настроением, возвращаюсь с хорошим настроением. Это главное... Ставьте, заряжайте энергию. Это первое питание, которое должна порядок женщина поставить. Он говорит, что вы делаете сегодня вечером. Это первое питание теперь. Здравствуйте. Меня зовут Инга Мизеря. Это Afterlife. Вот политики э, мы бажаем, чтобы они работали на всю силу, э, с пониманием, с терпением, э, и для того, чтобы Украина процветала и жила еще краще. А ну, бабушку! С таким неуважением! Какие-то бабушки! Какие-то бабушки, у которых они отнимают последние деньги! Какие бабушки, которые им мешают! Таких бабушки! Для меня самая главная цель в моей жизни, что для этих бабушек! І для наших дітей. Чесно говоря, то я довіряв політикам. Но после того, как вони предали Майдан і предали ідею Майдана, то ніякого довіри нету абсолютно. Мафія одна, мафія друга, мафія третя, де не плюнь скрізь одна мафія. Оце результати 52 років революції гідності. Потім по виразам обличчя, на жаль. 50% я, что набирается, правда, то это уже очень хорошо. Мне бы очень хотелось сегодня услышать на программе а... Адекватне мнение о том, насколько люди, которые они были достаточно компетентны и э, с какими они реальными шагами идут каждый в свой маленький или большой город. Люди не прийшли, тому що вони ногами проголосували. Вони не довіряють чинній владі. Ось у чому проблема. 52 кандидата. В один момент написали заяву, що вони не хочуть бути депутатами Вінницької обласної ради, і зайшов наступний, заради якого це все робилося. Що це за герой опозиційного блоку, заради якого 52 в списку знімаються з реєстрації? Какие-то 9 человек в комиссии ТВК лишили права 20% людей Луганской области выбрать меня депутатом городского, маленького городского совета в Северодонецке. И хотел бы сейчас обратиться к Сергею Соболеву от партии Баткевщина, потому что именно Баткевщина поддержала оппозиционный блок принять неправильное решение, незаконное, антиукраинское действительно, так сталося, что в Житомире, завдяки голосам э... партії Ляшка Ляга Радикальної, був обраний наш голова обласної ради. А, наприклад, в Рівному, завдяки нашим голосам, був обраний головою обласної рівненської ради, представник радикальної партії. Це дійсно так. Але це, розумієте, це треба вміти домовлятися. Тут ситуація, яка ну, не може так, що переможець забирає все. Але я переконаний, що ми ніде, наприклад, не підемо в коаліцію з партією регіонів, на жаль, в багатьох областях з нашим краєм, тому що там був регионалы. Имея максимальное количество депутатов, мы не можем сформировать большинство. Потому что этот закон все-таки дал возможность демократии. не можете формировать большинство, потому что вы жадные. Потому что вы хотите э -э все Может ли объединиться нынешняя коалиция, которая в парламенте, вот в таком же составе в местных советах? Я думаю, что да. Рано или поздно это произойдет в любом случае, потому что мы не можем работать в парламенте так, а на местах по-другому. Но ну, я думаю, что в принципе то, что сейчас происходит, это какие-то своеминутные интересы тех или иных политических сил. Но в дальнейшем это все вылится в какую-то определенную большую коалицию. И неприродно сегодня бьют объединяться по блокам и сделать свою коалицию в Житомирском облсовете. Это не показатель того, что достаточно шаткая коалиция и Верховной Раде. Политика это компромиссы и борьба от компромиссов. Если мы на сегодняшний день хотим все-таки дальше двигаться вперед и мы хотим сохранить государство, то сегодня мы вынуждены терпеть. Мы кого-то, нас кто-то, и по-другому у нас ничего не получится. И сейчас разбит платочный городок под исполковым. Люди здесь собираются каждый вечер. Они считают, что в случае, если не будет судебных решений, в случае, если опять коррумпированная система насмеется над всеми, то будет реализован вариант банду Геть. Подскажите, вот с вашей точки зрения, это были честные выборы? Сейчас мы увидим результаты семьдесят девять процентов считают что нет это очень плохой результат. Сейчас мы видели, как голосовала вся аудитория, это показал Савик. Но наша система позволяет смотреть, как голосовали мужчины, как голосовали женщины, как голосовали люди разного возраста и как голосовали области. Например, мне интересно узнать, как же проголосовали люди из Днепропетровской области. И мы имеем такие данные. 37% считают, что выборы были честными, и 63% нечестными. Это под Днепропетровской области. Но помимо этого, у нас сразу 9 областей считают что выборы на сто процентов были нечестными то есть это закарпатская полтавская ровенская кировоградская Львовская, сумская волынская черниговская луганская и херсонская есть ли у нас кто-то кто, кто все-таки считает что выборы были честными и это только Хмельницкая область там 75% процентов считают что выборы все-таки были честными о власти можно говорить все, но нельзя говорить хорошо о власти, если народу плохо. Не все то плохое, которое есть, есть дело их рук. Это все до этого приложили усилия. Но относясь объективно, я же не могу говорить, что они делают все, что могут тогда народ меня спросит, Леонид Макарович, вы жили когда-нибудь на 1500 гривен, 5 человек, жили в 15 квадратном метре, платили за газ и за все такие цены, что я скажу? Не жил, тогда не говорите глупостей, тогда поживите сначала, а потом скажите, но я жил еще в худших условиях в детстве. Я после Университета, когда приехал в Черновцы, преподаватель техникума, я жил в Ленинской комнате. Ни кухни, ни туалета, ничего. Эта ленинская комната стояла, находилась в женском общежитии. Так, муж... так вам повезло? Мне очень повезло, но мужского туалета не было. И я вынужден был ходить в городской туалет на площадь, которая была рядом, правда. Я понимаю, как людям тяжело. У нас в программе прошлую пятницу прозвучали ваши слова. Интересная ситуация. У нас придумали такую вот как бы матрицу, да. Американские партнеры нас в этом поддержат, что вот есть президент, есть премьер-министр, они будут друг друга там сдерживать, баланс будет. Президент не позволит воровать премьер-министру, а премьер-министр не позволит воровать президенту. Это якобы таких два там. Клана или две финансово-промышленные группы, вот они будут контролировать. А так в Америке же работает. Там есть республиканцы, есть демократы. Там в Германии есть социал-демократы, есть э, консерваторы. То есть, вот в принципе, в нормальном мире так работает. А у нас два клана поняли, ага, у нас есть там э, медовый месяц, мы сейчас это все будем деребанить. И они просто сговорились и разделили потоки. Что-то произошло по дороге в студию, я так понимаю. Ну, да, произошел звонок, от человека, который хотел предупредить о том, что в отношении меня готовится мощная, мощная информационная провокация, а также происходит незаконный сбор информации обо мне. В частности, прослушиваются телефоны, собираются ли персональные данные. Милиция во главе с Аваковым решила проучить меня и начать незаконный сбор всей этой информации для того, чтобы потом это использовать для моей дискредитации, а также для того, чтобы выяснить источники, откуда я эту всю информацию получаю. Вам страшно? Ну, скорее нет. Просто это обидно, не то, что значит обидно, как зло берет, да, что опять мы походим вот по кругу. Ну, такое мы переживали там, при Януковиче в 2013 году, когда то же самое, там делали фальшивые сайты, ломали почту, создавали какие-то неправдивые не, не информационные поводы. Такое было и при Кучме. Ну, то есть, ходим, знаете, как бы топчемся на одном месте уже 15-20 лет. Юрий Иванющенко, который является ближайшим соратником Януковича. По кличке Юра Янакиевский, который был смотрящим на Укрспирте, на Зерновой корпорации, на Госрезерве, там просто золотые горы. Более того, он был так, причастен к определенным э, подвозу тетушек, которые убили в итоге журналиста Веремия на Михайловской площади. И вот Юра Янакиевский находится в международном розыске по линии Интерпола. Юра Янакиевский очень грустит. Он сидит в Москве и не может выехать в Европу, потому что он в Интерполе, а его семья живет в Монако, Им там, у них там недвижимость, они живут на широкую ногу. И Юрий Инахьевский хочет как-то вернуться к семье в Европу, в Монако, а в Украине он объявлен в розыск Интерпола. И Юрий Инахьевский начинает искать в администрации президента людей, которые опять начинают звонить в управление Горбатюка и говорить, а вы Юру не трогайте, он порядочный человек, он нам еще пригодится, он такой плотно нафаршированный деньгами, возможно, поделится с нами. Вам уже кто-то из однопартийцев говорил, Сережа хватит? Они со мной очень часто избегают общения вот последняя там неделя было много сложных историй но никто из руководства никакого внимания к этому к этому президенту не проявил ну это логично потому что я-то разоблачаю коррупцию которая касается и про президентской силы депутат блока петра порошенко заявляет о сговоре между петром порошенко Депутатом блока, который он является, с Юрой Янакиевским, э, Юрием Иванющенко. Сергей Алексей, ты, вы, ты, наверное, ну, слушай, подожди, такой не вопрос возник только эфира, у меня. Мы да До того, как стал депутатом БПП или после? Ну, конечно, после. И, неужели это не повод выйти из этого преступного блока, потому что ты соучастник преступления? Ты, например, был у Курченко автоинструктором. Давай об этом поговорим. Хочешь? Если я ты без хочешь. проблем Нет, могу поговорить о том, что я ну, давай, с начальником охраны Сергея Курченко помогал ему оформлять автомобили, которые были нужны в парк. Вы пожалели о том, что в БПП пошли? Нет, я не пожалел. Это опыт, который в любом случае полезен. А в то же время это дает возможность изнутри менять. Хотя я считаю, что партия должна быть более настроена на изменения, а не на сговор, молчание и попытки... Делать вид, что ничего не происходит, тогда как очень многое происходит. Ну, так, подожди, ну, когда ты, когда работы, ты лечишь может. других, то подумай, как, бы, как ты работал с Курченко. Тоже можно работать на разных людей. Нет, так, еще раз, у тебя претензии. Я работал ну, ну, Курченко, так, да, получал 10 тысяч долларов в месяц. В чем претензия? К ним? Нет, просто Курченко набирал лучших людей, каждого в своей профессии. Ну, так, так, может, тогда нужно под деньги, может деньги брал. Он Откуда он у вас деньги в украинской правде? правде? Может, да. это ворованные деньги? Нет, это брехня. Это Нет, это не реклама. Нет, это брехня. 11 декабря ровно год правительству Арсения Яценюка. Это значит, что Кабинет Министров утратит свой иммунитет и Верховная Рада может объявить ему вотум недоверия. Арсений Яценюк уже заявил, что Народный Фронт может выйти из коалиции, если парламентарии проголосуют за его отставку. Что будет 11 декабря? Я думаю, будет красная карточка. Ваш прогноз, кто следующий, кто будет премьер-министром? Не знаю, я думаю, или пани Иреска, или вот Михаил Саакашвили, или кто-нибудь еще. Но э, я не верю в то, что депутаты все-таки проголосуют за продолжение этого Кабмина. А блок Петра Порошенко весь будет голосовать против этого Кабмина? Или все-таки есть разные мнения? Я говорю про то, что сегодня обсуждается среди депутатов. Я думаю, что будет еще встреча с премьер-министром, будет встреча с президентом. Будут, возможно, какие-то там с нами переговоры. Но то, что сегодня происходит внутри партии «Солидарность», то, что происходит... Внутри депутатского корпуса, я говорю, мы имеем негативные сегодня последствия действия Кабмина. Вы верите, что действительно Арсений Сенюк и его партия выйдет из коалиции? Или вы думаете, что, я что тут верю, можно что будет договориться? Я думаю, что они, они не выйдут. Мы можем сохранить их квоту на премьер-министра, если они предложат ту или иную кандидатуру, которая будет удовлетворять нас. Но я не верю в то, что они выйдут из коалиции. Потому что вы знаете, что Народный фронт с одним процентом сегодня доверия людей, но это не политический игрок. Только что. Представитель блока Петра Порошенко сказал, что, скорее всего, этого кабинета министров с 11 числа больше не будет. Я надеюсь, я думаю, что этот кабинет министров будет меняться, как я уже сказал. Вопрос, какие министры. Мы должны проанализировать работу каждого, обещание каждого и выполнение каждого. Как любой бизнес-структуре, как любого сотрудника. Анализировать, принимать решения. Но я могу сказать следующее, что, безусловно, те люди, которые сегодня воюют и что-то делают, они не ожидают на позитив. Вместе с ними кто-то, кто, -то, кто, -то, кто -то, не делает ничего. Если Надо Арсений Яценюк не будет премьер-министром, вы уйдете? Я думаю, что это политическое решение. Я представитель межлиса буду защищать дальше свой народ. не в зависимости від позиції, хто буде приземлем прем'єром. Але я надеюсь, що прем'єр-міністром останется Арсений Петрович. Буде новий кабінет міністрів і залишиться той, який є час. Тобто, я думаю, що зараз включаються мотивації вищого характеру, згоду на те, що є ще зміни до конституції, і фракція для Порошенка буде достатньо до потреби ці голоси. Я думаю, що це поки що зіграє роль. Я думаю, що зміна Кабміну буде після ухвалення або не ухвалення змін до конституції до кінця року. Тобто навесно. Я не розглядаю 11 число як якесь там кінцева дата будь-яких перемін, які можливі в уряді. Я думаю, що цей процес постійний. Я думаю, ключове і набагато важливіше – це стратегія, яку проводить і коаліція, і яку проводить уряд. А яка у нас стратегія? Я вважаю, що на жаль, стратегія на папері виписана правильно. а… Те, що ми бачимо в дійсності, не відповідає тому, чого б хотіли і сама коаліція, і український народ. А чого хоче коаліція? Я думаю, перш за все дійсно євроінтеграційних законів. Набагато важливіше сьогодні робити так, як робили країни Балтії, Польща, Чехія, Угорщина. Вони брали нормативні акти Європейського союзу і приводили свої нормативні акти у відповідність до нормативних актів Європейського союзу. Если бы вы сейчас были президентом, вы бы смогли работать с нынешним кабинетом министров? Ну, я бы работал не так, как с ним работаю сейчас. А как? По-другому. И поэтому я с любым кабинетом министров мог бы работать. Люди всегда могут работать, если захотят. Если два человека ставят одну задачу ⁇ помочь Украине, государству и народу. Они всегда найдут общую платформу. Если один ставит цель помочь государству, другой ставит цель помочь себе, конечно, они работать не могут. Но, может быть, другой и тот, и тот ставит задачу помочь себе, тогда найдут общий язык. Но этот общий язык не будет услышан народом. Рано или поздно народ откажется от таких услуг. Таких людей. Такое ощущение, что эти, это расследование по Майдану, кроме такой небольшой группы активистов, которые ходят постоянно на все эти заседания, кроме группы адвокатов это больше никому не нужно, никому не интересно. И мы вспоминаем об этом на годовщину. Я имею в виду вот руководство страны. Да, Оно вспоминает об этом на годовщину, когда все понимают: ну да, там сейчас подходят юбилейные даты, надо сейчас что-то будет сказать. Вот. і ми сейчас должны, э, скажем, заявить, заявити, що делается. Я працюю адвокатом і представляю в тому числі родини загиблих на майдані протестувальників. І що є такі люди, и я дякую долі, навіть при цих трагічних обставинах, які нас звели. дійсно ті сім'ї, ті люди. Я це прекрасно. Анатолій Корнієв – це голова сільради. Людина, яка за українськими мірками села, вона повністю забезпечена, у нього все було нормально. Єдине, що його турбувало, це доля України. Ця людина, піднімаючись, попрощавшись з сім'єю, приїхав в Київ на один день. І в цей день фактично він намагався врятувати поранених, і він був вбитий. Чмиленко, умовно, цю людину на відео ми називали, коли ідентифікували пересування, ми називали людина з ношами. Він весь період майдану він фактично виконував функції парамедика, тобто двічі опинявся в лікарні, а проте залишився. І ми можемо бачити 20 лютого, як його на тому п'ятачку, де він намагається знову таки з ношами, намагається поранених витягнути. Це третя ходка його була, і його поклали. Там разом з іншими. Тому цікава його біографія. Він був фермер, який приймав участь в трьох майданах. Дуже активна людина. Оцей ганебний саботаж, який ми спостерігаємо в Генеральній прокуратурі і інших правоохоронних органах при розслідуванні, вони не насмілились би так ганебно поводитися. Якби не було вказівки нікого не зачіпати, тягнути, робити якісь показові шоу, але нікого не заторкувати. Він прокуратура під президентом, саботажник, президент Порошенка, і не лише він на Майдані винувати дрібні виконавці, їх нам можуть показати. Середня ланка, а це судді, це керівництво суддівського корпусу, тобто, це не лише Беркут. Це керівники обласних адміністрацій, які сюди посилали десятки тисяч так званих бандитів, як лагідна називають тітушками, бандитів, які вбивали наших людей. У мене питання: чому вони не сидять всі? А тому, що вони зав'язані зараз з нинішньою владою, з Петром Порошенка, і саме тому Петро Порошенка і нинішня кринця не хоче, щоб Янукович був в Газі. А тому, що тоді Янукович розкаже про цю співпрацю і про ці таємні домовленості. Ви що ми знаємо правду? Для цього ми працюємо. Ми не робили це. Насправді злочин дуже примітивний і є достатньо доказів, щоб його належним чином розслідувати і притягнути винних до відповідальності. Ми віддали ядерну зброю майже дві тисячі боєголовок. Взамін ми просимо кулемета, автомата і БУ Хамера. Ми повинні вимагати від сторін підписантів цього меморандуму виконання гарантій, які вони нам давали. Але все одно не треба було віддавати на ружі. Це, це здача так. Стояло 165 шахт. Болі трьох-чотирьох тисяч боєголов. Все эти боеголовки были направлены на Соединенные Штаты Америки. Все до единой. А перенаправить можно было? Нет. Потому что чип находился в Москве. И черный чемоданчик, которым говорит, был Горбачева, а потом в Ельцина, в Кравчука ее не было. Ну не это главное. Главное такое что за технологией производства ядерных боеголовок в 1997 году они все выходили из строя. Все. И были склонны к самовзрыву. Это говорят люди, которые сейчас говорят. В том числе я говорил по ходу Саакашвили, которые не знают сути проблемы. Поверьте мне. Я не защищаюсь, потому что, кстати, Пудапешский меморандум подписывал не я, а Кучма. ожидали? Ну, примерно такого. В момент, в который мы решили все же делать расследование по Майдану, я понимал, что это будет эмоционально, эмоции шли по нарастающей. Ну и, конечно, Михаил Саакашвили, это был кульминационный момент. Есть э, флагман украинской индустрии, Одесский припортовый завод, э, ОПЗ. И он очень современный, там очень хорошие специалисты. Но проблема, как и у всех госпредприятий, на этом предприятии, то, что на него, к нему пристали присоски с разных правительственных структур, которые все время эти предприятия нас доят. Когда нас и, нас, кормили. ...и на деле показать, и, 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 где когда? я буду находиться Потому через неделю или две. ...и каналы Коломойского, А, и этот, а этот мы говорим в о том, что вы сегодня, и, и прикрывая судьне. свои социальные остальные. сферы, уничтожаете предприятия, эффективные предприятия. ...все, все предприятия. которые выливают на нас И давайте собой. на деле покажем, где я буду через неделю, через месяц, через две месяцы. Вы месяц будете месяц, сидеть не в этом вы сидеть а, будет а вы врете. Сидеть будем с вами сюда, сюда, вместе со своими спонсорами. Мне, конечно, очень не понравилось то, что человек из припортового завода попытался его ударить уже при выходе. Нехорошее это. Поросю бьет, это рук бьет, все бьют. Это уже как бы все уже выходит за рамки приличного. Это проблема общества или проблема власти все-таки? Я считаю, больше проблема власти. Потому что это атмосферу в стране создает власть. Вот такая у нас сейчас атмосфера. То есть атмосфера насилия и непонимания, что в любой момент может случиться. На этой неделе мы узнали наше распространение по миру. Нас смотрят в 192 странах. 2,8 миллионов в Европе. Ну, ясно, в Украине у нас много, у нас 2 миллиона, но э, меня удивила цифра в России, честно говоря. Я думал, что это будет где-то 50-60 тысяч, а оказалось полмиллиона. Да, вот это, это, значит, мы, кроме украинцев, я думаю, нас смотрят много россиян тоже. Янукович смотрит тоже. Янукович смотрит? Думаю, смотрит. И ломает ручки при этом постоянно. Если вдруг смотрит, что бы вы ему сказали? Вы это не дадите вашу программу.